Здравствуйте, меня зовут Анна. Живу я в городе Новосибирске. Я бы хотела оставить отзыв о Светлане Сергеевой. Я к ней обратилась с запросом, чтобы она мне помогла избавиться от кашля непонятной природы. Я сама даже не ожидала, что такое возможно. Я 1 января проснулась без голоса и совершенно не понимала, откуда у меня такой зверский внутренний кашель. Я почти 3 суток не спала, если честно, и понимала, что это, не кашель не человеческой природы. Я позвонила Светлане и попросила ее помочь мне. Она тут же меня погрузила в гипноз, и мы с ней нашли причину, которая меня так душила внутри. Вы знаете, работа проходила недолго, быстро, и я уснула в эту ночь, проспала 11 часов и ни разу не кашлянула. Вот я даже не могу передать, как работает великолепно гипнотерапия. Это все ушло одномоментно. Убрали причину, ушел кашель. Я благодарна Светлане за ее работу, желаю ей дальнейших успехов в ее целительстве. Огромное ей за все спасибо. Обращайтесь. Даже можно поправить свое здоровье методом Павла. Всем привет!